С вами Диана, и это снова тот же самый влог. Фу, Фёш. Я пойду. Я боюсь. Я сама не боялась шмелей и этих пчел. Ну ладно. Короче, вот у нас есть. Ты его, конечно, показывать, хотя может не показать. Не знаю, как вы думаете. Ладно, покажу. Тут дырочка. Не знаю, для чего она, по идее, ну ладно. Некоторые уже делают шашлыки, здесь мангалы стоят. Видите, тут тут везде есть уголь. Если забыли уголь, вон, и тут целая поляна этих углей, честно говоря. Тут еще, там еще. Пипец. Потому что столько много людей обычно в парке. И... Ну, где-то парк, можно сказать. Это парк. Это не лес, это парк. Парк. Я называю его лесом, потому что он как лес. Он парколес. Парколес? Что? Ну ладно, это мое новое название леса. Парка. Лесопарка. Ладно, давайте покажу, что у нас все-таки есть. У нас есть сырочек, просто сыр. Огурчик. Просто огурец, вот. Ладно, шучу. Я ж не такая, я люблю огурцы, потому что они полезные. Хлеб. Мне кажется, очень тупо снимать, что у нас есть. Ну ладно. Мандаринчики, яблочки. Это очень тупо снимать, что у нас есть на неделю. Можно расскажешь, что у нас есть просто? Огурец, укроп. Мясо, чтобы потом его пожарить, сделать из него шашлык. Логично. Огурец, семечки, сок, вода, чай, всякая фигня, короче. Еда, все. Ну, очень тупо говорить, что у нас есть на самом деле. Очень плохая идея. Здесь на одном месте что-то пытаюсь сказать. Я даже не знаю, что говорить, если честно. Даже сама не знаю. Идеальный пенек. Идиллия. И туда проваливаться можно. Заметили, я это почистила свой кончик носика, который у меня был испачкан. Через секунду он будет еще раз испачкан. Ну, я же такая свинка, что могу все испачкать. Фух. Что много людей разговаривают просто. Все любят около озера, все любят. Не этого озера, а вон того вот озера. Он, во-первых, больше, во-вторых, он красивее, и он, ну, как сказать, там уточки тусуются, чайки, там более красивее. Поэтому я считаю, там лучше. Поэтому большинство людей там тусуются. Ближе к той вот реке, ну, к той реке, озере. Немножко, когда деревья кривые. Они за чего-то стали кривыми, они же были ровные, наверное. Наверное, это не точно. Пакет. Кажется, там рыба. Я ненавижу рыбу. Мне кажется, единственное ненормально, которое не любит рыбу. Кто-то летит там. Вертолет. Да, короче, вертолет. Не знаю, видели его вы, он есть, он был сейчас, я его видела. Самый маленький влог, потому что я не знаю, что вам еще сказать. Может, я не придумаю. Еще снимать, как мы будем шашлыки жарить. Хотя, может, нет, я не знаю. Что, на этом было все. С вами была Диана. Все будет в своем канале. Там красная кнопочка внизу, subscribe. Ставьте. Мне кажется, меня комары уже кусают. Хотя какие комары? Ладно, короче, на этом все. С вами была Диана. Сегодня будет в своем канале. Там красная кнопочка внизу, subscribe. Нажимайте на колокольчик. Лошадки. Видите, там лошадки. Хочу покататься на лошадках. Это парк. Папа! Папа! Короче, я хотела на лошадках покататься. Я думаю, это может снимать. Если я, конечно, покатаюсь, то может быть я сниму, как я катаюсь на лошадках. А может быть и нет. Может, я вообще сниму покататься на лошадках. Я не знаю.
Ладно, это не было все. Уже третий раз уже говорю. Все подписывайтесь на мой канал, так красная кнопочка внизу, subscribe. Нажимайте лайкосики, чтобы видео выходили быстрее. И на колокольчик, чтобы не выходили уведомления моих новых видосиков. С вами была Диана Настя. Ладно, всем пока.